Это редкость, нормальный свич от компании Autemo. Это модель Honey, и если верить интернету, то тут такие характеристики. Это линейный свич, тут хорошие материалы корпуса, и они реально не ломаются при простом доставании из плита. Подгонка деталей хорошая. Приятно, что имеется световод для рассеивания подсветки. Еще больший шок от того, что люфт стема минимальный, а такое вообще не часто встречается у этой компании. Внутри все очень обильно смазано смазкой, но на вид она больше жидкая, чем густая. Пружина длиннющая, а если верить замерам, то такой тугости. То есть, если подытожить, это очень достойные свечи, если вам понравится их звук.